Знаешь, в чем заключается женская сила? Не каждая из нас может хвастать накачанными мышцами или гениальным умом. Но сила женщины в другом. Мы не ломаемся. Даже если все пойдет к черту, а мир будет трещать по швам, женщина выстоит и рано или поздно возьмет в свои руки и исправит любую ситуацию. Правда в том, что никто, ни один мужчина в мире не выдержит столько, сколько выдерживает женщина, при этом оставаясь прекрасной.